ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयत् नास्तापरेषु भद्रेषु नित्यं भगवत सेवया भगवत्युत्तम श्लोके भक्तिभवति नैस्तिके। Reading from the Srimad Bhagavatam, 4th canto, chapter 24, chanting the song sung by Lord Shiva. Text number 60. Ми читаємо Шрімад Бхагаватам, пісню 4, главу 24, пісню про п'ятого Господом Шиву, текст 60. I forget that you got a translation. So we'll chant the Sanskrit. Yatraidam vyajate vishvam. Yatraidam vyajate vishvam. Vishvamsmin avapatiyat. Tat tvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. Yatredam vyajate vishvam. Vishvam smin avabhatiyat. Tat tvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. Yatredam vyajate vishvam. Vishvam smin avabhatiyat. Tatvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. Yatredam vyajate vishvam. Vishvasmin avabhatiyat. Tatvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. Yatredam vyajate vishvam. Vishvasmin avabhatiyat. Tatvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. Ladies? Yatredam vyajate vishvam. Vishvamsmin avabhatiyat. Tatvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. Yatredam vyajate vishvam. Vishvamsmin avabhatiyat. Tatvam brahma param jyotir. Akasham iva vishtritam. You want to do the word for word? Yatra. Yatra. Где? Okay. Идам. Идам. Это. Yes. Vyajate. Vyajate. Проявленное. Manifested. Vishvam. Vishvam. Вселенная. Universe. Вишвасмин. Вишвасмин. В материальном космосе. In the cosmic manifestation. Авабхати. Авабхати. Проявлено. Is manifested. Яд. Яд. Тот. That. Тат. Тат. Тот. That. Твам. Твам. Ты. You. Брахма. Брахма. Безличный Брахман. Impersonal Brahman. Парам.
Param. Трансцендентный. Transcendental. Джотих. Джотих. Сияние. Effulgence. Акашам. Акашам. Небо. Sky. Ива. Ива. Как? Like. Вистритам. Вистритам. Распространяешь. Spread. Translation. My dear Lord, the impersonal Brahman spreads everywhere, like the sunshine or the sky. And that impersonal Brahman, which spreads throughout the universe, and in which the entire universe is manifested, is you. Дорогой Господь, безличный Брахман, подобно солнечным лучам или эфиру, пребывает всюду. Этот безличный Брахман, который пронизывает собой всю Вселенную и в котором проявляется вся Вселенная, суть ты. Purport. In Vedic literature it is said that everything is Brahman and nothing else. The whole cosmic manifestation rests on the Brahman effulgence. The impersonalist, however, cannot understand how such a huge cosmic manifestation can rest on a person. Thus, this inconceivable power of the Supreme Personality of Godhead is not understood by the impersonalist. Therefore, they are puzzled and always denying that the absolute truth is a person. This wrong impression is cleared by Lord Shiva himself, who says that the impersonal Brahman, which is spread all over the universe, is nothing but the Supreme Lord himself. Here it is clearly said that the Lord is spread everywhere, just like the sunshine, by virtue of his Brahman feature. This example is very easy to understand. All the planetary systems are resting upon the sunshine, yet the sunshine and the source of the sunshine are aloof from the planetary manifestations. Similarly, the sky or air is spread everywhere. Air is within a pot, but it also touches filthy places and sanctified places alike. In any case, the sky is uncontaminated. The sunshine also touches filthy places and sanctified places, and both are actually produced by the sun. But in any case, the sun is aloof from all filthy things. Similarly, the Lord exists everywhere. There are pious things and impious things, but in the Shastras, the pious things are described as the front of the Supreme Lord, whereas impious things are described as the back of the Supreme Personality of Godhead. In Bhagavad Gita, the Lord clearly says, Maya tatam idam sarvam jagad avyakta murtina matstani sarva bhutani nachaham te svavastita. В ведах сказано, что все сущее есть Брахман и только Брахман. Все мироздание покоится в лучах Брахмана. Однако имперсоналисты не способны понять, как этот беспредельный материальный космос может покоиться на личности. Они не понимают, что Верховная Личность Бога обладает непостижимым могуществом. Избитые с толку постоянно отрицают, что абсолютная истина является личностью. Однако сам Господь Шива доказывает ошибочность их представлений. Он говорит, что безличный Брахман, который пронизывает собой всю Вселенную, не что иное, как сам Верховный Господь. В этом стихе ясно сказано, что в аспекте Брахмана Господь, подобно солнечному свету, пребывает всюду. Понять этот пример совсем нетрудно. Все планеты пребывают в лучах солнечного света. Однако сами они не тождественны ни солнечному свету, ни его источнику. Подобно этому, эфир и воздух находятся всюду. Воздух заполняет горшок. Он касается как грязных, так и освященных мест, но сам всегда остается чистым. Солнечный свет тоже касается и грязных, и освященных предметов. Собственно, и те, и другие являются порождением солнца. Но само солнце никогда не оскверняется. Подобно этому, Господь пребывает всюду. В этом стихе существует, в этом мире существует добродетель и порок.
Но в шастрах сказано, что добродетель является лицом Верховного Господа, а порок – спиной Верховной Личности Бога. В Бхагавад-гите 9.4 Господь ясно говорит: «Моя татам идам сарвам джагада векта муртинам, отстани сарва бутани натягам тешва вастита». By me, in my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I am not in them. В своей непроявленной форме я пронизываю всю вселенную. Все существа пребывают во мне, но я остаюсь вне их. This verse of Bhagavad Gita explains that the Lord is spread everywhere by virtue of his Brahman feature. Everything rests in him, yet he is not there. The conclusion is that without bhakti yoga, without rendering devotional service to the Lord, even an impersonalist cannot understand the Brahman tattva, the Brahman feature. In the Vedanta Sutra, it is stated atato brahma jignasa. This means that Brahman, Paramatma, or Parabrahman should be understood. In Srimad Bhagavatam also, the Absolute Truth is described as the one without a second, but he is realized in three features: impersonal Brahman, localized Paramatma, and the Supreme Personality of Godhead. The Supreme Personality of Godhead is the ultimate issue, and in this verse, Lord Shiva confirms that ultimately the Absolute Truth is a person. He clearly says, Tattvam Brahma Param Jyotir Akasham Eva Vishtritam. Here is a common example. A successful businessman may have many factories and offices, and everything rests on his order. If someone says that the entire business rests on such and such a person, it does not mean that the person is bearing all the factories and offices on his head. Rather, it is understood that by his brain or his energetic expansion, the business is running without interruption. Similarly, it is the brain and energy of the Supreme Personality of Godhead that carry on the complete manifestation of the material and spiritual worlds. The philosophy of monism, explained here, very clearly adjusts itself to the fact that the supreme source of all energy is the Supreme Personality of Godhead, Krishna. This is described very clearly. It is also stated how the impersonal feature of Krishna can be understood. Rasoham apsu kaunteya prabhasmi shashi surayo pranava sarva vedeshu shabdake purusham nishu. O son of Kunti, I am the taste of water, the light of the sun and the moon, the syllable om in the Vedic mantras. I am the sound in ether and ability in man. In this way, Krishna can be understood as the mystic power in everything. В этом стихе Бхагавад-гита объясняется, что в аспекте Брахмана Господь пребывает всюду. Все мироздание покоится в нем, но сам он находится вне всего. Таким образом, без бхакти-йоги, преданного служения Господу, даже имперсоналисты не могут постичь Брахма-татву, аспект Господа, называемый Брахманом. В Веданта-сутре сказано «Атато Брахма-джигеса». Это значит, что каждый человек должен постичь Брахман, Параматму или Парабрахман. В Шримад-Бхагаватам также говорится, что абсолютная истина одна, но ее постигают в трех аспектах, как безличный Брахман, как локализованную Параматму и как Верховную Личность Бога. Верховная Личность Бога – это высший аспект абсолютной истины. И в данном стихе Господь Шива подтверждает, что в конечном счете абсолютная истина является личностью. Он ясно говорит: «Таттвам брахма парам джьотир акашам ива вистритам». Можно привести простой пример. У преуспевающего бизнесмена может быть много заводов и офисов, и все это держится на его распоряжениях.
Если о человеке говорят, что на нем держится все дело, это не значит, что он буквально держит все заводы и конторы на своей голове. Вовсе нет. Речь идет о том, что благодаря его уму, то есть его энергии, дела идут гладко, без заминок. Точно так же материальные и духовные миры существуют благодаря уму и энергии Верховной Личности Бога. Философия монизма, суть которой хорошо изложена в данном стихе, полностью согласуется с тем, что высшим источником всей энергии является Верховная Личность Бога, Кришна. Об этом здесь сказано предельно ясно. В Бхагавад-гите тоже объясняется, как можно понять безличный аспект Кришны. Расагам апсукаунтея, прабасми шаши сурьяю, пранава сарваведишу шабда ке паурушам нришу. О сын Кунти, я вкус воды, свет солнца и луны, слог ом в ведических мантрах. Я звук в эфире и талант в человеке. Бхагавад-гита 7.8. Таким образом, Кришну можно постичь как мистическую силу, заключенную во всем сущем. So this is a rather long purport. Довольно длинный комментарий. Especially when you have to do it in two languages. В особенности, когда нужно на двух языках его читать. I will try to summarize my understanding of Srila Prabhupada's purport in this verse. Я попытаюсь подытожить мое понимание комментария Шрилы Прабхупады к этому стиху. So here Lord Shiva is telling Krishna that this whole impersonal Brahman, which is everything, is you. Здесь Господь Шива говорит, что этот всепронизывающий имперсональный Брахман есть ты. So, I mean, in our philosophy is a chintya beta tattva simultaneously one and different. Конечно, наша философия заключается в том, что ачинтья беда, беда таттва, то есть все одновременно отлично и едино и отлично. So the impersonalists stress the oneness. Имперсоналисты подчеркивают единство. They don't see the complete picture. Они не видят таким образом полную картину или. But as devotees, we should also see that all there is Krishna. Но как преданные, мы также должны видеть, что повсюду пребывает Кришна. Krishna is not different from his energies. И Кришна не отличен от своих энергий. So this Brahman effulgence is just an emanation from Krishna. И это сияние Брахмана это всего лишь экспансия или то, что исходит от Кришны. Example Srila Prabhupada gives of a man who has a big business with factories and offices. И пример, который приводит Шрила Прабхупада, это человека, у которого, который является большим бизнесменом, у него есть много заводов, фабрик, офисов. Of course, a mundane example or analogy is not necessarily absolutely perfect. Конечно же, материальная какая-то аналогия или пример не может быть абсолютно совершенным. But it gives us an idea of how Krishna is not different from his energies. Но, по крайней мере, это дает нам некоторое представление о том, каким образом Кришна не отличен от своих энергий. He's the man who has the factories and offices. He's running everything, and his presence could be felt in every corner of these factories. Человек, который содержит какой-то бизнес, он его присутствие можно ощутить повсюду в этих фабриках, офисах. But of course, he is a separate individual in one place. He's not everywhere in his factories. Но безусловно, он является отдельной личностью, и он не присутствует одновременно во всех этих местах. So Krishna's energies are distributed everywhere, but he is also an individual person in a particular place. И Кришна, он также
Он распространяет себя повсюду, он присутствует повсюду, но тем не менее он остается индивидуальной личностью, которая находится в одном месте. Of course, Krishna could be in more than one place at the same time. Конечно же, Кришна способен пребывать более чем в одном месте одновременно. So we, as devotees, how should we see this world? И как преданные, как же мы должны смотреть на этот мир? We're trying to become Krishna conscious, so we have to actually see Krishna everywhere. Мы пытаемся стать сознающими Кришну, и поэтому мы должны научиться видеть Кришну повсюду. We make distinctions between Krishna's internal energy, external energy, and Krishna himself. Мы делаем, проводим, тем не менее, различия между внешней энергией Кришны, внутренней энергией Кришны и самим Кришной. But we can also see them as not different from Krishna. Но мы также можем рассматривать их как неотличные от Кришны. We shouldn't see it in the material world as the world of duality. Материальный мир – это мир двойственности. So the duality is there's two. Двойственность означает, что существует две вещи. You know, there's Krishna and then there's Maya. Существует Кришна и есть Майя. So this, when we see something other than Krishna, that is Maya. Когда мы видим нечто отличное от Кришны, то это и есть Майя. Maya means that which is not. Майя означает то, что то, чего нет. So when we see anything is separate from Krishna, that's just an illusion. Поэтому, когда мы видим нечто отличным от Кришны, отделенным от Кришны, то это всего лишь иллюзия. So we as devotees should make a conscious effort to see Krishna everywhere. И как преданные, мы должны прилагать сознательные усилия для того, чтобы увидеть Кришну повсюду. And especially as devotees, anything that happens with us, Krishna has a direct hand in it. И в особенности, поскольку мы являемся преданными, поэтому все, что бы с нами ни происходило, Кришна, безусловно, напрямую там принимает участие в этом. If something good or bad happens to a devotee, the devotee should see that it's coming from Krishna. Если с преданным происходит что-то хорошее или плохое, преданный должен рассматривать это как непосредственно вмешательство Кришны. I mean, we can say that it's also our karma. Мы, конечно, можем сказать, что это также наша карма. And we are burning off karma also. И мы также, да, мы сжигаем карму. But the karma that we are burning off is minimized. Однако карма, которую мы сжигаем, она уменьшена очень сильно. But we're only getting a fraction of the karma that we actually deserve. И мы получаем лишь какую-то частицу, крупицу той кармы, которую мы на самом деле заслужили. And even that karma that we are receiving, Krishna has a direct hand to make sure it's what will help us in our spiritual life. И даже что касается этой кармы, то Кришна непосредственно следит за тем, чтобы мы получили именно то, что поможет нам в нашей духовной жизни. He's not going to give us too much that it's impossible for us to deal with. Кришна не собирается дать нам слишком много, то есть чересчур много, чтобы мы не сможем просто выдержать. Sometimes things seem to be intolerable. Иногда нам кажется, что обстоятельства просто нестерпимы. Бхакти Сиддханта said, even if it's intolerable, still you should tolerate. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, он любил говорить, что даже если это уже не втерпешь, вы все равно должны терпеть.
You should also know that whatever situation we are in this world, this external situation is temporary. И также мы должны всегда понимать, что любая ситуация, которая происходит в этом мире, она это внешняя, и она также очень временна. Sometimes when you're in distress, you think that it's eternal. Иногда, когда мы пребываем в какой-то в каком-то разочаровании, то мы думаем, склонны думать, что это навеки. But in this material world, no one can be always in distress, nor can anyone be always happy. Но в материальном мире никто не может постоянно находиться в разочаровании и также точно так же, как никто не может быть постоянно счастливым. The happiness and the stress come and go, just like the seasons come and go. Счастье и разочарование, они приходят и уходят точно так же, как времена года. So we have to become shastra chakshu, so see through the eyes of the scripture. Поэтому мы должны стать шастра чакшу, то есть мы должны научиться видеть все глазами Писаний. So we have to see that this situation I am in is temporary. Мы должны видеть, что та ситуация, в которой я сейчас пребываю, она временна. Матрас пашасту каунтая шитошна сукадукада агама пайно нитья стамсатекшасва барата. O son of Kunti, the appearance of, O son of Kunti, the non-permanent appearance of happiness and distress are like the appearance and disappearance of winter and summer seasons, and one must learn to tolerate them without being disturbed. Кришна говорит в Бхагавад-гите, что временное проявление счастья и несчастья в этом мире, они подобны сезонам года, которые сменяют один другой. So Krishna says the non-permanent appearance of happiness and distress. Кришна говорит, вот это временное проявление счастья и несчастья. This is material happiness and distress. В материальном мире это материальное счастье и несчастье. Spiritual happiness is eternal. Духовное счастье в действительности вечно. And you should know that if you're suffering materially, you should see it's temporary. Поэтому, когда мы страдаем материально, то тогда мы должны рассматривать это как нечто временное. You should see it's coming from Krishna. И мы должны видеть это как что-то данное Кришной. You should see it is Krishna. Мы должны рассматривать это как Кришну. And what you have to do is see why is Krishna doing this to me. И что мы должны увидеть, мы должны понять, почему Кришна делает это для нас. There is something I'm supposed to learn from it. И это означает, что я должен чему-то научиться в этой ситуации. So we really have to see Krishna is everywhere and everything that has to do with me is directly coming from Krishna. Мы должны в действительности научиться видеть Кришну во всем, и все, что со мной происходит, как то, что непосредственно приходит ко мне от Кришны. So that's Krishna consciousness. И это и есть сознание Кришны. When we see the differentiations of any the differentiations in this material world, you know, of one person is rich, one person is poor, one is educated, one is foolish. This is all Maya. И мы должны также смотреть на любое положение в этом мире, как, например, один человек богатый, другой бедный, один образованный, другой неуч. Все эти ситуации, все эти положения временны. We have to see everyone is part and parcel of Krishna, spirit, soul. Мы должны видеть, что каждый человек является частицей Кришны, неотъемлемой частицей Кришны, душой. Temporarily they may have a certain type of body, but that's
just for like a flash compared to eternity. И временно человек или эта личность может пребывать в каком-то теле, но однако это всего лишь вспышка в одно мгновение, в течение которого это существует. So we have to see through the eyes of the scriptures, and that means seeing things as they are. Таким образом, мы должны научиться видеть все глазами Писаний, и таким и это и будет видение вещей такими, какими они являются. So, in other words, if I'm seeing through the eyes of the scriptures, I may not see everyone as spirit soul, but I have to see, I have to think everyone is spirit soul. They're not these bodies. So that's seeing through the eyes of the scriptures. Seeing through the eyes of the scriptures doesn't mean that I necessarily can actually see everything the way the scriptures say it, but I have to try to understand it in that way. Когда мы говорим, что необходимо смотреть на все глазами Писаний, это может не означать, что мы в действительности имеем, обладаем таким видением, как, например, если говорится, что все являются душами, это может не означать, что у нас и будет такое видение, но, по крайней мере, мы должны пытаться видеть, рассматривать все так, как об этом говорят в Писаниях. So, we may not see Brahman as everywhere. Мы, может быть, не способны увидеть Брахман как что-то, что пребывает повсюду. We may not see that Krishna's presence is everywhere. Мы, может быть, не способны увидеть присутствие Кришны повсюду. We may not see that this Brahman is Krishna. Мы, может быть, не видим, что этот Брахман – это и есть Кришна. I mean, we may not see that with our eyes. Я имею в виду, что мы, может быть, не видим это своими собственными глазами. But we have to see that with our intelligence. Но мы должны видеть это при помощи нашего разума. We have to analyze things. Prabhupada said intelligence means analyzing things in their proper perspective. Шрила Прабхупада, он говорит, что разум – это означает рассматривать все в его правильной перспективе. So also in this purport says, I don't think it has a Sanskrit, but Vedanti tattva vidas tattvam yajjnanam advayam brahmiti paramatmiti bhagavaniti shabhyate, that the absolute truth is understood in three phases: Brahman, Paramatma, and Bhagavan. В этом комментарии, хотя здесь к этим словам нет санскрита, но это стих из Бхагаватам, где говорится, что Брахман, то есть абсолютная истина, она пребывает в трех аспектах: Брахмане, Параматме и Бхагаване. So someone who understands only Brahman just understands one aspect of the absolute truth. И таким образом, человек, который понимает только лишь Брахман, он понимает лишь один аспект абсолютной истины. Someone who understands Paramatma also understands Brahman and understands two aspects of the absolute truth. Тот, кто понимает Параматму, он также будет понимать и Брахман. Таким образом, он будет понимать два аспекта абсолютной истины. And someone who understands Bhagavan also understands Paramatma and Brahman. И тот, кто понимает Бхагавана, он также будет автоматически понимать Параматму и Брахман, то есть все три аспекта. So someone who understands Bhagavan, Krishna as the Supreme Personality of Godhead, understands the absolute truth in completeness. И человек, который понимает абсолютную истину как Бхагавана, как Господа Шри Кришну, таким образом человек понимает абсолютную истину полностью, целиком. So as devotees, we should see Bhagavan, and we should also see how his other energies, Paramatma and Brahman, are non-different from him and are everywhere.
Как преданные, мы должны видеть абсолютную истину Кришну как Бхагавана и также Параматму и Брахман как то, что не отлично от него. The impersonalist who simply understand Brahman do not have a very practical philosophy. Имперсоналисты, которые понимают только лишь Брахман, не обладают философией, которая не слишком практична. At MIT, I don't know if any have heard of MIT, very famous school in Boston. В MIT это, я не знаю, слышали вы или нет, но это очень знаменитая школа в Бостоне. Massachusetts Institute of Technology. Это Институт технологии Массачусетса. Шрила Прабхупада gave a class there. Шрила Прабхупада однажды читал лекцию там. Это не школа, это институт. And there was an Indian man who was telling Prabhupada, was when they were talking, probably after the class, but they were talking, and the Indian man was saying how everything was one. Шрила Прабхупада встретил там одного человека, индуса, который, с которым они разговаривали, скорее всего, после лекции. И этот человек, он утверждал, что все едино и все является Брахманом. And Srila Prabhupada grabbed his shirt and said, why don't you wear a cotton swab instead of a cotton shirt if it's all one? Swab means... You know, cotton swab. They have these cotton... There's cotton balls that they have right there. The cotton that they're making, that's a cotton swab. Like. То есть, когда Шрила Прабхупада услышал это, то он сказал ему, ну хорошо, если ты считаешь, что все едино, то почему тебе бы вместо рубашки не носить просто пылинку хлопка? А? Did you get the right word? Yeah. So there's it's just not practical. We would also meet people who say that they are God. Это просто непрактично. Мы также встречали людей, которые говорили, что они являются Богом. Their idea of God is I'm God, you're God, we're all God. Их представление о Боге таково, что я Бог, ты Бог и все Бог. They may have some realization of the oneness of Brahman. Они, может быть, обладают каким-то пониманием единства Брахмана. But generally, when devotees meet such people, they ask them to give me all your money. Но обычно, когда преданные встречают таких людей, они просят их, дайте мне, пожалуйста, все ваши деньги. That's when they see that their philosophy is not very practical. И именно в этот момент они понимают, что их философия не слишком практична. It's like if you have the money in your pocket or I have it in my pocket, it's the same because we're both God. Потому что в таком случае какая разница, деньги в твоем кармане или деньги в моем кармане? Ведь это все едино, мы все Бог. So it's they may give it if they're really sincere or they're not following their own philosophy. И поэтому у них остается только лишь два варианта. Либо все отдать, если они очень искренне верят в свою философию, либо они в таком случае просто непоследовательны. Another time Srila Prabhupada was going, I'm not sure exactly where, but many, many devotees were there and they, you know, coming into a temple and they offered their obeisances when Srila Prabhupada came in.
Я не помню, где это было, но было очень много преданных, и когда Шрила Прабхупада зашел, то все преданные предложили ему поклоны. And there was one woman who was saying, why are you offering, you know, why are you bowing down to him? We're all God. И одна женщина, которая присутствовала при этом, она стала спрашивать, почему вы все кланяетесь ему? Мы ведь все Бог. And Srila Prabhupada said, if we're all God, then why not bow down to me? И Шрила Прабхупада тогда сказал, ну, если мы все Бог, то почему бы мне не поклониться? Do you get it? Вы поняли это? So Prabhupada was trying to engage him, somebody, because if they bow down to him, even for the wrong reasons, they still get some benefit. Шрила Прабхупада, он пытался таким образом занять эту женщину также позитивно, потому что если мы все Бог, то вы поклонитесь, то и в этом не будет никакой проблемы, вы все равно получите благо от этого. Lord Chaitanya sat down when he met with Prakasananda Saraswati, the leader of the Mayavadis. He sat near where they bathe the feet, where you wash your feet. Как Господь Чайтанья, когда он пришел встретиться с Пракашинандой Сарасвати, он сел в том месте, где обычно омывали просто стопы. So Lord Chaitanya sat there so that he can engage Prakasananda Saraswati in devotional service. И Господь Чайтанья сел в этом месте лишь для того, чтобы занять Пракашинанду Сарасвати преданным служением. So Prakasananda went to Lord Chaitanya and offers his hand to help him up from that spot. И Пракашинанда Сарасвати, он подошел туда, и он протянул руку Чайтанья Махапрабху для того, чтобы помочь ему подняться с этого места. So Srila Prabhupada is in the mood of Lord Chaitanya and trying to engage everyone as slightly as much as possible, but even just slightly in Krishna's devotional service. И Шрила Прабхупада, он точно так же, как и Господь Чайтанья, он пытался занять каждого настолько, насколько это возможно, даже если это означало совсем немного в преданном служении. One time on 22nd Avenue, the first temple that in Prabhupada was given a talk. Однажды на 2-й авеню в доме 26, где Шрила Прабхупада впервые проповедовал. Some bum, you know what a bum is? Okay, some bum came in and had a roll of toilet paper and brought it up and put it by Srila Prabhupada. Один бомж, он просто зашел во время лекции и в алтарную, и у него в руках был рулон туалетной бумаги, он просто зашел, поставил этот рулон в туалете и просто вышел оттуда. And then he just left. И он просто вышел. And Srila Prabhupada said he has just began his devotional service by making this offering. И Шрила Прабхупада, он сказал, что вот, он прокомментировал, вот этот человек, он только что начал свой путь преданного служения, сделав такое подношение. He's giving something to Krishna. Потому что он дает что-то Кришне. So I may be getting a little off track here. We're going to go back to everything being one. Я, может быть, немножко отклоняюсь в том смысле, что все является единым. So when we see everything as one, we shouldn't see it the same way the impersonal see everything as one. Итак, когда мы рассматриваем все единство всего, мы не должны рассматривать это так же, как имперсоналисты. We should see Krishna's is Krishna and his energies, and they're not different. Мы должны видеть Кришну как Кришну и его энергии, но мы также должны понимать, что они не отличны друг от друга. So that way we can see it's
everything is Krishna. Таким образом мы можем видеть, что все является Кришной. Does anyone have any questions? Есть ли у кого-то какие-то вопросы? Anybody heard anything I said? Кто-то что-то услышал из того, что я сказал? But no questions. Но никаких вопросов. So that means everyone, I guess, completely agrees with everything, which is good, I guess. If I didn't say anything wrong. Это, скорее всего, означает, что вы совсем согласны. Okay, last chance. Oh, Lord Bumpsy. Well, you want to say that, yeah? I will translate. If you can figure out how to say it. Вот вам же Прабху спрашивает, что если мы обычно говорим, что все является Кришной, и что все эти энергии это сам Кришна, и также мы слышим, что Кришна пребывает как Параматма даже в атоме. И каким образом вы видите это? Что это два Кришны там присутствуют одновременно? Well, first of all, there are not two Krishnas. Но прежде всего нужно сказать, что отметить, что нет двух Кришн. There's Krishna and there's these different expansions. Есть Кришна и есть его различные экспансии. There's different kinds of expansions, svamsa and vibhinamsa. Существуют различного рода экспансии, такие как свамша, вибинамша. There's the full expansion, and then there's the little minute, tiny part and parcel expansion. Есть полная экспансия, и есть также маленькие, незначительные экспансии. So the expansions that we are the little tiny fragmental part and parcel. Экспансиями, которыми являемся мы, эти экспансии, они очень маленькие, незначительные. Then there's the expansions of Paramatma. И затем есть экспансия Кришны как Параматма. And then there's expansions of Brahman. И также есть экспансия Кришны как Брахман. So they're all Krishna, although some may be not full potency Krishna. И все они являются Кришной, хотя не все они обладают полной во всей полноте потенцией Кришны. And some may be even impersonal, like Brahman is really impersonal. И также некоторые из этих экспансий, как Брахман, например, now, это имперсональная экспансия. The way I would see it, Brahman, Paramatma, Bhagavan, if you see Paramatma in the atoms, you can imagine how he's in the atoms, he's in between the atoms, you could see that, that's also Krishna consciousness. И то, каким образом я вижу это, что если вы способны увидеть присутствие Параматмы внутри атомов или между атомами, то это также является сознанием Кришны. If you see Brahman as just like the air pervading everywhere, or the sky, which is everywhere, like Prabhupada says, even the air is inside of a pot, it's in a dirty, filthy place, but it's not, the air is separate. So the air would be like Brahman, the impersonal aspect of
Krishna, but that's also his energy. So we can see that is also not different from Krishna. Когда мы, например, смотрим, если человек способен понимать или видеть Брахман как, например, воздух, который присутствует одновременно повсюду и в горшке, и в каком-то грязном месте, и точно так же Брахман, который присутствует повсюду, все это, этот Брахман является экспансией энергии Кришны, и, вернее, он является экспансией Кришны, и если человек способен это понимать, то это означает, что он также понимает Кришну. And the jiva is the little tiny fragmental part and parcel, like a drop from the ocean. И джива является неотъемлемой частицей Кришны, как капля является неотъемлемой частицей океана. The drop has the same qualities as the ocean, but is a big difference in quantity. Капля обладает теми же качествами, что и океан, однако существует огромная разница в количестве. Шрила Прабхупада once said, we are like sample gods. Шрила Прабхупада однажды сказал, что мы являемся как небольшими примерами Бога или пробничками Бога. So you have the same quality, but not the same quantity. Все те же качества, но только большая разница в количестве. So this is also a reason sometimes people become impersonalist and think that Brahman is everything, is because they can understand that they have the same quality of eternality, that they can actually may come to the point of realizing how they're eternal. И это причина, по которой иногда некоторые люди, которые понимают, что они вечны, и таким образом они приходят к пониманию своего единства с Богом, они становятся имперсоналистами, потому что они таким образом они приходят к пониманию единства всего. So when they come to this understanding or realization that they are eternal, they think that I must be God. И когда они приходят к такому пониманию или осознанию того, что я являюсь вечным, они начинают думать, что, ну, должно быть, я Бог. Because God is eternal. Потому что Бог вечен. They don't understand that they are part and parcel of God. Но они не понимают, что я являюсь неотъемлемой частицей Бога. With the same quality, not the same quantity. И я обладаю теми же качествами, однако не тем же количеством. So how do we look at Paramatma, Brahman, just or Bhagavan? We try to see it all in relationship somehow with Krishna. Of course, Bhagavan, we'd have no problem seeing in relationship with Krishna, because it is directly Krishna. Поэтому, если говорить о том, как мы видим Параматму или Брахман или Бхагавана, мы должны просто видеть это как непосредственно связанным с Кришной. Конечно, Бхагаван – это вообще сам Кришна. I don't know if I answered your question. Yes, yes. Paramatma, you could say it. Таким образом, можно сказать, что Параматма, она входит внутрь своей собственной энергии. Right. His energy is him. It's not like his external energy. For him, there's no external, internal. It's all his energy. То есть Параматма, она входит, получается, в свою собственную энергию или в себя самого. Для него нет, не существует чего-то внешнего или внутреннего, потому что все это он сам. Is it Parashya Shakti? What's that word? Parashya Shakti? Bhagavat? Yeah, Parashya Shakti Vividaiva Shuyate. That
there's unlimited energies coming from Krishna. Из Кришны исходит бесконечное количество энергии. And just to make it simple for us, they've divided into three. И просто чтобы сделать это огромное разнообразие для нас более доступным и простым для понимания, его разделяют на три части. Internal, external, and marginal. Как все эти энергии делят просто на три: на внешнюю, внутреннюю и пограничную. But they're all ultimately spiritual. Но в конечном итоге они все духовны. Any questions? Well, now we got some questions. This lady in the back, yeah. You have mentioned the quote of Bhaktisiddhanta Saraswati about tolerance. But what if some conditioned living entity who wants to become Krishna conscious, but he's still conditioned, and when the difficulty comes, he just cannot see this as something which came from Krishna. Well, you'd have to. It did come from Krishna. If you can't see it, that's, you know, you have to make an effort. If you're trying to be a devotee, you have to see it's definitely coming from Krishna. You can question why. Why is Krishna doing this to me? Если мы пытаемся быть сознающими Кришну, то мы должны понимать, что это все приходит от Кришны, что это пришло от Кришны. Но, конечно, мы можем просто задаваться вопросом, почему это Кришна делает, почему он устраивает это со мной. I mean, as devotees, if we're not so, if we're neophytes, we're new devotees, we may not be able to see this, but we have to try to see through the eyes of the scriptures. Я имею в виду, что когда мы являемся начинающими преданными, неофитами, то нам может быть сложно увидеть это самим в действительности. Но, по крайней мере, мы должны пытаться увидеть это глазами, ну, рассматривать вещи глазами Писаний. It is Krishna. It is coming from Krishna. No matter how difficult it is, and we have an opportunity to make a lot of advancement when there is difficulties by surrendering to Krishna. Это несомненно приходит от Кришны, и даже вне зависимости от того, насколько это может быть трудная ситуация, но это безусловно приходит от Кришны. И если мы пытаемся попытаемся увидеть это таким образом, как приходящее от Кришны, то мы сможем совершить очень большой прогресс, потому что благодаря трудностям человек растет. Every situation is advantageous to surrender to Krishna. Любая ситуация – это большая возможность предаться Кришне. Это как небольшое, то есть она обладает таким характером приключения, то есть мы можем предаться Кришне. I don't know if that answers, but it's, if we don't see it, so if we don't see it, it means we're in Maya. Я не знаю, ответил ли я или нет, но если мы не способны увидеть это таким образом, то это означает, что мы просто пребываем в иллюзии, в Майе.
We may not understand it, but we have to at least see that it's Krishna doing this. We may not understand why. But мы, может быть, не понимаем, почему Кришна делает это, но, по крайней мере, мы должны видеть это как то, что пришло от Кришны. Oh, she has a question. Yes. Yes, you. My question is in relation with the question of Ladvamsa Prabhu. What? Your question is in relation with the question of Ladvamsa Prabhu. That vision when Krishna is entering in his energy, is this vision, when this vision will come to a devotee? Because it seems that in the spiritual world there is no need of such vision. So that does it mean that this vision will come to a pure devotee who is here in this material world? Просто не пойму, в чем вопрос. Вопрос. Мы можем это видеть или нет? Живое существо. Ага. Your question is, can we, as living entities, can we see this, have this vision as Krishna is entering in his energies or not? Well, as living entities, we can see Krishna directly. Как живое существо, мы можем увидеть Кришну непосредственно. When we completely surrendered and give up all desires to enjoy separate from Krishna, and we just want to give Krishna pleasure, and that's it's pure love, then we'll actually see Krishna. Когда мы оставляем все остальные желания, кроме желания доставить удовольствие Кришне, то тогда это чистая любовь, и именно тогда мы можем увидеть Кришну. Our eyes have to be smeared with the love of the salve of love of God. Наши глаза должны быть умощены бальзамом любви к Богу. So we don't have to worry about seeing all the little tiny Vishnus. Поэтому нам не нужно будет прилагать усилия для того, чтобы увидеть всех этих маленьких вишну, которые везде входят. Krishna reveals himself to us just like we're seeing each other. We can actually see Krishna Bhagavan. Когда Кришна являет себя нам, то точно так же, как сейчас мы видим друг друга, точно так же мы будем видеть Кришну как Бхагавана. One time someone asked Srila Prabhupada, have you seen God? Однажды кто-то спросил Шрилу Прабхупаду, вы видели Бога? And Srila Prabhupada asked him, if I lied to you, would you believe me? И тогда Шрила Прабхупада задал ему встречный вопрос, а если я тебе солгу, ты мне поверишь? Because if he's gonna think he's lying, if he just tells him the
the truth that he is seeing God. Anyway, Prabhupada said, yes, I have seen God. Шрила Прабхупада в любом случае, он сказал, да, я видел Бога. Because the man said he would believe him, even if he lied. Потому что этот человек сказал ему, что да, он поверит ему, даже если он солжет. But the understanding I get out of that is, if somebody asks me if I seen God, and I answer them, they're not going to believe me if I say yes. So first he asked that question, if I lie to you, would you believe me? То, как я это понял, это то, что если человек задает нам такой вопрос, то это означает уже само по себе, что он мне поверит, даже если я ему солгу. Поэтому Шрила Прабхупада, он спросил его, а ты мне поверишь, если я солгу? So I think we have to be Krishna conscious, but we shouldn't imagine that we're seeing Krishna, oh, he's there and he's playing his flute, and you know, that's the sahajiyas. The sahajiyas take Krishna consciousness cheaply. Мы не сахаджи, которые воспринимают сознание Кришны очень дешево, и они пытаются вообразить, что они видят повсюду Кришну, который везде играет на флейте. I don't know if I answered your question. Я не знаю, ответил ли я на ваш вопрос. Somewhat. She says that in the spiritual world, the devotees who are there, over there, they're not interested in seeing how Krishna is entering in all his energies, because they have different mood. But it seems that such a vision has only Brahma when he is creating this material world. So we are not in a spiritual world. Мы не в духовном мире. We should try to see Krishna any way we possibly can. Мы должны попытаться увидеть Кришну в любом любым способом, который мы можем. We can see the light of the sun and the moon as Krishna. Мы можем увидеть как свет солнца и луны как Кришну. We should drink water and we can think the taste of water is Krishna. Мы можем пить воду и мы можем чувствовать, мы можем понимать, что вкус воды это Кришна. Everything in this world that we see has to remind us of Krishna. И все, что мы можем видеть в этом материальном мире, должно напоминать нам о Кришне. So to see everything in relationship with Krishna is what we have to practice now, so then we can go back to the spiritual world and see Krishna. И пытаться увидеть во всем Кришну, это как раз та практика, которую мы можем совершать сейчас, и благодаря ей мы сможем вернуться назад в духовный мир. So we're not that advanced to see Bhagavan, so we have to try to see him in any way we possibly can. Мы не настолько возвышены, чтобы видеть Бхагавана непосредственно, поэтому мы должны пытаться увидеть Кришну так, как только мы это можем. He says, in this material world, anything you see that is so beautiful and wonderful, you should know is just a spark of my splendor. Кришна говорит, что все, что бы вы не увидели в этом мире великолепного и прекрасного, вы должны понимать, что это всего лишь искра моего великолепия. So by that we can understand how wonderful Krishna is. И благодаря этому мы можем
понять, насколько удивителен сам Кришна. So when we see something beautiful, it can remind us of how beautiful Krishna is. Если мы видим нечто прекрасное в этом мире, то это должно нам напоминать о том, насколько же прекрасен сам Кришна. It's not that we see something beautiful and we artificially say, "Oh, it's ugly, it's not good, it's Maya." Это не так, что если мы увидели что-то красивое, мы отворачиваемся и будем говорить, что нет, это на самом деле уродство, это майя. I remember one time, I don't know, do you know Vasudev in Boston? There's a devotee named Vasudev, may have been before you, I don't know. Anyway, maybe you don't remember. Anyway, this devotee, at the time, we used to put on tilak in the bathroom. We had a bowl of not even real tilak. It was full as earth, which is you buy it from a drugstore. Был один преданный в Бостоне, его звали Васудев. И в этом храме мы обычно в ванной комнате мы ставили мы ставили там тилаку. Это даже была не настоящая тилака, это было просто порошок, который мы покупали в аптеке. Actually, there was a big room. The bathroom was kind of a big room with one shower with only ice cold water and one toilet. И эта ванная представляла из себя очень большую такую комнату с одним только душем, в котором текла только холодная вода, и одним туалетом. And there was different bins in the bathroom where we kept dhotis, kurtas, socks. И там, в ванной комнате, были разные кабинки, в которых мы держали курты, доти, носки. And no one had their own clothes. We just wore any dhoti, whichever was in the, you know, whatever you got out. И ни у кого не было своей собственной одежды. Поэтому каждый одевал ту одежду, которая была, попадалась ему под руку. So there was a few devotees in the bathroom getting dressed, and one devotee is looking in the mirror and he sees himself and he said, Maya, Maya, Maya. И в этот момент несколько преданных, они одевались в этой ванной комнате. И вот один из преданных, он посмотрел в зеркало, и он увидел себя, и он стал кричать: «Майя, Майя, Майя!» And then all the other devotees said, «Кришна, Кришна, Кришна!» А все остальные преданные, они стали кричать: «Кришна, Кришна, Кришна!» So it depends how you look at it. Поэтому это зависит от того, как вы на это все смотрите. You can see it in relation to Krishna, or you can see it in relation to Maya. Вы можете рассматривать это связанным с Кришной, а можете рассматривать это как связанное с Майей. In those days, also just a little tidbit of information: devotees usually wore two different socks. И также просто для небольшую информацию. В то время преданные носили обычно разные носки. Because there was a sock bin and you just took out two socks. What's the difference? If it matches, it's to keep your feet warm. Потому что там просто была корзина с носками. И идея была в том, что просто ноги были в тепле, и вы просто брали два носка, которые попадались в первую под руку, и одевали. I remember before I moved into the temple seeing devotees and with two different color socks, and some devotees had the same colored socks. И я помню, что когда я только пришел в храм, то я видел, что у преданных в основном разные носки, разных цветов, но у некоторых носки были одинаковые.
And I was thinking there must be some significance. One means this and something else means that. Я, когда, поскольку я только пришел в храм, то я подумал, что, наверное, в этом есть какое-то значение. То есть, что у этого преданного у него разные носки, а у этого одинаковые, наверное, у них разный ранг. I was visiting the temple and I had just bought a new hooded sweatshirt. It was even orange color. Я когда я только пришел в храм, то я как раз на мне был такой свитер с капюшоном, и он был даже оранжевого цвета. And then when I go back in the closet where all the devotees hang up their coats, it was gone. И когда я зашел на лекцию, я оставил его, повесил там, где все вешали свои пальто. И когда я вышел уже с лекции, то его уже не было. And then I said, my jacket, where's my jacket? И я стал кричать, моя курточка, где моя курточка? And one of the brahmacharinis tells me, oh, were you attached? И одна из брамачарини, которая там присутствовала при этом, она сказала, о, а ты что, был привязан к этому? And then I realized, I guess I was. И тогда я, до меня дошло, я думаю, что да. And then I saw another devotee wearing my shirt, so I got it back. И затем я увидел другого преданного, который был одет в мою курточку, и так я получил ее назад. In Africa, in Srila Prabhupada, someone took his kurta. His kurta was stolen from the line. В Африке, когда Шрила Прабхупада был, то однажды его курту кто-то, ну, кто-то украл. Она висела на веревке, сушилась, кто-то ее забрал. And then they saw one of the brahmacharis wearing Prabhupada's kurta. И затем они увидели одного из брахмачари, который носил на себе курту Прабхупады. So I don't know what happened. I don't know if they got it back or they left it, let him keep it. I don't know. Я не знаю, получил ли Шрила Прабхупада назад ее, или он оставил эту курту этому брахмачари, чтобы он носил. But this is another way of misinterpreting how everything is one. Но это еще один способ неправильного понимания принципа, что все едино. So, okay. Oh, he had a question. Sorry, I'm taking so long. One question is, we know that material world is a perverted reflection of the spiritual world, but if we will try to see Krishna in all his energies, like light, water, earth, and so on, then will it not become the cause of our bondage to this material world, because in this way we may become attached to those energies. Now, if you're seeing everything in relationship to Krishna, then you will be using everything for Krishna. Если вы научитесь видеть все связанным с Кришной, то тогда как естественное следствие, вы будете использовать все для служения Кришне. Prabhupada said four things. Books are the basis.
preaching is the essence. Utility is the principle. What's the other one? Impurity is the force. Шрила Прабхупада говорил четыре вещи, что практичность наш принцип, чистота наша сила, книги основа и проповедь это сущность. So utility being the principle means everything should be utilized in Krishna's service. Практичность наш принцип это означает, что все, что мы видим, все, что мы имеем, все должно быть использовано для служения Кришне. By utilizing things in Krishna's service, they become spiritualized. И когда мы используем вещи для служения Кришне, тогда они одухотворяются. Like an iron rod in fire becomes just like fire. Точно так же, как металлический пруд, помещенный в огонь, он раскаляется до красна и становится подобным огню. This material energy, by the expert devotee, can learn how to use it for in Krishna's service. И опытный преданный, он способен использовать материальную энергию для служения Кришне. Just like the expert electrician can use electric energy for heating or for cooling. Точно так же, как опытный электрик может использовать электричество как для охлаждения, так и для подогрева. It's the same energy, but you can use it in different ways. Это одна и та же энергия, но вы способны ее использовать по-разному. So this external energy, when used for sense gratification, binds one to this world. И эта же самая энергия внешняя, если она используется для чувственного наслаждения, тогда она привязывает человека к этому материальному миру. And when that same energy is used in Krishna's service, it liberates us from this world. И если ту же самую энергию используют для служения Кришне, тогда она становится причиной освобождения человека из этого мира. So this is why Srila Prabhupada said utilization is the principle. И это то, каким образом Шрила Прабхупада говорил, что практичность – это наш принцип. He said everything can be utilized in Krishna's service, even the atomic bomb. И он говорил, что все можно использовать в служении Кришне, даже атомную бомбу. He did not elaborate of how you can use the atomic bomb. Он, правда, он не вдавался в подробности, каким образом вы сможете использовать атомную бомбу. He left that up to us to figure it out. Он оставил это нам, чтобы мы. If we ever get an atomic bomb. Сами думали, если нам когда-нибудь достанется атомная бомба. So if you're using it for Krishna, it's not, even though it may seem material, it becomes spiritual. Поэтому если вы используете что-то для Кришны, то даже если вы этого не видите, это становится одухотворенным. Does that answer your question? Отвечает на ваш вопрос. And any other questions before we end? Oh, no. Есть еще? У меня вопрос такой. Как происходит переход, что человек понимает с уровня разума просад, и потом начинает видеть. Это возможно просад, ну, находясь еще в материальном мире? How this transformation is happening when one see everything by his intelligence, and then when it comes, it becomes like his realization, and he really sees like this. Это происходит. Is this possible in these material bodies, or only when we will come back? Of course, it's possible. That's the whole purpose of this human form of life. Безусловно, это возможно в этих телах еще, потому что в этом и предназначение этой человеческой формы жизни.
As you surrender unto me, I reward you accordingly. Наскільки ти предаєшся мені, настільки я вознаграждаю тебе. So when we fully surrendered, he will give himself. Если человек полностью предается Господу, то Господь может дать ему самого себя. Что уж говорить? Because there's nothing else that we want. Потому что нет ничего другого, что мы хотим. This is a very advanced position, and it may or may not, you may or may not obtain it in this life, but it's certainly possible. Это безусловно очень возвышенное положение, и человек может, то есть вы можете достичь его или нет, это другой вопрос, но это безусловно возможно. But we shouldn't get discouraged when we, I don't see him, where is he? Но мы не должны разочаровываться и говорить, ну, я не вижу его, где же он? We should be like Rukmini, who was prepared to do austerities for her whole life to have Krishna, and if not only in this life, but also in the next life and the next life, she was prepared to do these austerities in order to have Krishna. Мы должны обладать такой же решимостью, как Рукмини, которая была готова для того, чтобы увидеть Кришну, совершать аскезы и в этой жизни, и в следующей жизни, и дальше, в следующих жизнях. I don't see so much difference when you genuinely see things in relation to Krishna, then you're experiencing Krishna. Я не вижу большой разницы между тем, когда человек использует все для Кришны и видит таким образом все связанным с Кришной, от того, чтобы человек непосредственно видел Кришну. When you make the effort and you actually reminding yourself of Krishna and you're making a conscious effort, then that same experience that you're having is Krishna. Когда вы совершаете осознанные усилия для того, чтобы видеть что-то связанным с Кришной, таким образом постоянно напоминаете себе, то я не вижу, чтобы это было отлично от того, когда человек в действительности испытывает это. It may not be Bhagavan, but it's a shadow experience of Krishna. Может быть, это не Бхагаван, но это хотя бы Аббас, то есть это теневое от опыт Кришны. So we have to make the effort. You know, if we man proposes, God disposes. If you want something, then Krishna gives it to you. Мы можем прилагать усилия, но в конечном итоге человек предполагает, Господь располагает. Если человек очень хочет это обрести, то Кришна даст. Everything is based on desire. Все основано на желании. But if you desire something, your actions have to be in accord with your desire. Однако, если вы желаете чего-то, то ваши поступки и действия, они должны соответствовать вашему желанию. In other words, I want to be rich, but I'm not really doing anything about becoming rich. Иными словами, например, я хочу быть богатым, стать богачом, но я ничего не делаю, что привело бы меня к этому. So I don't really want to become rich. Это означает, что я на самом деле не слишком сильно желаю разбогатеть. So I want to be Krishna conscious, pure devotee. Я хочу стать сознающим Кришну, стать чистым преданным. And but if I'm not doing much to become
a pure devotee and Krishna conscious, then I don't really want that. Но если я не слишком много делаю для того, чтобы достичь этой цели, стать чистым преданным, сознающим Кришну, то это лишь означает, что я не слишком стремлюсь к этому. When you desire something, your physical, mental, everything has to be in accord with that desire. Then it's a real desire. Если вы желаете чего-то, то тогда все, что вы делаете на уровне ума, тела и слов, все это должно соответствовать этому желанию. Тогда это настоящее желание. So Srila Prabhupada has said that everything is based on desire. So if we desire Krishna, we will get Krishna. Шрила Прабхупада сказал, что все основано на желании, поэтому если вы желаете Кришну, то вы получите Кришну. We just have to keep that desire. Мы просто должны лишь поддерживать, сохранять это желание. Once devotee told Srila Prabhupada, I want to distribute millions of Bhakti Godhead magazines. Однажды один преданный сказал, что я хочу распространить миллион журналов Back to Godhead. And Srila Prabhupada says, keep that desire. Srila Prabhupada сказал ему, продолжай сохранять это желание. But if you keep it, then you'll eventually accomplish it or do it, or fulfill the desire. И он сказал, если ты будешь его сохранять, то тогда постепенно ты достигнешь его исполнения. Another thing, once devotee, I'm going on forever in this class, I know, but this will be the last thing. Devotee asked Srila Prabhupada, should we want to go back to Godhead? Однажды один преданный спросил, должны ли мы желать вернуться назад домой к Богу? Because Lord Chaitanya, he prayed that he didn't care if he took birth again and again. Потому что Господь Чайтанья молился о том, что ему все равно, даже если он будет рождаться здесь, just as long as he was serving Krishna. Рождение за рождением, до тех пор, пока он может служить Кришне. Srila Prabhupada told the devotee, Srila Prabhupada ответил этому преданному, that you are not Lord Chaitanya or Prahlad Maharaj. Ты не Господь Чайтанья и даже не Прахлад Махарадж. You should want to go back to Godhead. Ты должен стремиться вернуться назад домой к Богу. So that's a good desire. Итак, это хорошее желание. All glories to Srila Prabhupada. Вся слава Шриле Прабхупаде. Симон Пьери Моган Прабху Ки Джай.